Урок 1. Противоположности. Привет, Анна. Ты когда-нибудь думала о противоположностях? Привет, Джон. Да. Противоположности завораживают. Они как две стороны одной медали. Абсолютно. Они дополняют друг друга. Например, если влево, в одну сторону, то вправо, наоборот. Верно. Вверх и вниз, жарко и холодно, у всех есть противоположности. Точно. Интересно, как противоположности помогают нам лучше понимать вещи. Я согласен. Они обеспечивают баланс и контраст в нашей повседневной жизни. Вы на месте. Свет и тьма, быстро и медленно, противоположности повсюду. Безусловно, так оно и есть. Это похоже на пазл, где все противоположные части соединяются друг с другом. Хорошо сказано. Это как инь и ян, создающие гармонию в мире. Не могу не согласиться с этим. Противоположности делают жизнь более яркой и значимой. Совершенно верно. Они заставляют нас ценить красоту разнообразия. Это правда. Без противоположностей жизнь была бы скучной и однообразной. Вы попали в самую точку. Противоположности добавляют изюминку нашему существованию. В самом деле, они делают наши путешествия по жизни более захватывающим и интригующим. Точно. Итак, давайте примем и оценим силу противоположностей. Я с вами. Давайте вместе исследуем невероятный мир противоположностей. Похоже на план. Давайте углубимся в мир контрастов. Я готова. Давайте отправимся в это приключение по изучению противоположностей. Совершенно верно. Приготовьтесь расширить свой словарный запас и открыть для себя новые горизонты. Урок 2. Финансовая ясность. Привет, Анна. Давайте поговорим о том, как работают финансы в партнерстве. Привет, Джон. Звучит очень важно. Понимание финансов имеет решающее значение для успеха. Абсолютно. Нам необходимо четко понять, как будут работать финансы. Я согласен. Очень важно установить четкие финансовые цели и бюджет. Верно. Бюджет помогает нам отслеживать расходы и разумно распоряжаться деньгами. Бюджетирование – ключ к финансовой стабильности. Это позволяет нам расставлять приоритеты в наших потребностях и желаниях. Точно. Нам также следует обсудить, как мы будем распределять расходы и распределять финансовые обязательства. Общение жизненно важно. Мы должны открыто обсуждать свои доходы, сбережения и финансовые обязательства. Не могу не согласиться с этим. Прозрачность укрепляет доверие и помогает нам принимать взвешенные решения. Нам также следует рассмотреть возможность накопления средств на случай чрезвычайных ситуаций и будущих инвестиций. Отличное замечание. Создание чрезвычайного фонда защищает нас от непредвиденных финансовых проблем. А разумное инвестирование может помочь нам со временем увеличить наше богатство. Абсолютно. Нам следует изучить различные варианты инвестиций и оценить их риски и выгоды.
Исследования и обращения за профессиональной консультацией могут повысить нашу финансовую грамотность. Определенно. Важно быть в курсе и постоянно обучаться личным финансам. Нам также следует регулярно пересматривать наш финансовый план и при необходимости вносить в него коррективы. Совершенно верно. Гибкость крайне важна, поскольку наше финансовое положение со временем может измениться. Работая вместе и проявляя финансовую ответственность, мы можем достичь наших целей. Ты в порядке. Давайте начнем это финансовое путешествие со знанием дела и решимостью. Согласовано. Давайте повысим свою финансовую грамотность и обеспечим себе будущее. Хорошо сказано. Вместе мы сможем ориентироваться в мире финансов и процветать. Я в восторге. Давайте возьмем под контроль наше финансовое благополучие и воспользуемся преимуществами. Совершенно верно. Приготовьтесь овладеть искусством управления деньгами и обеспечения нашего финансового будущего. Урок 3. Заряжающий энергией завтрак. Привет, Анна. Вы когда-нибудь замечали важность правильного завтрака? Привет, Джон. Конечно. Очень важно начать день с питательного завтрака. Это задает тон всему дню, не так ли? Вкусный завтрак повышает уровень энергии. Определенно. Я всегда стараюсь найти время для полноценного завтрака. Это очень важно. Я согласен. Оно подпитывает наше тело и готовит нас к предстоящим задачам. Пропуск завтрака может привести к тому, что мы чувствуем себя вялыми и менее сосредоточенными. Это правда. Завтрак содержит необходимые питательные вещества для ускорения обмена веществ. Важно обеспечить хороший баланс белков, полезных жиров и углеводов. Абсолютно. Яйца, цельное зерно, фрукты и йогурт – отличные варианты. Мне нравится есть миску овсянки со свежими ягодами и небольшим количеством меда. Звучит очень вкусно. Мне нравится готовить овощной омлет с тостами из цельной пшеницы. Вкусно! Добавление овощей к завтраку – отличный способ увеличить ежедневное потребление. Важно прислушиваться к своему телу и выбирать продукты, которые заряжают нас энергией. Не могу не согласиться с этим. Потребности каждого человека в питании могут отличаться. Вот почему полезно поэкспериментировать с различными вариантами завтрака и найти то, что лучше всего подходит для нас. Разнообразие делает его интересным и обеспечивает нам широкий спектр питательных веществ. Абсолютно. И давайте не будем забывать о важности увлажнения водой, чашкой чая или кофе. Увлажнение – ключ к успеху. Это помогает поддерживать функции нашего организма и держать нас в тонусе. Так и есть. Давайте сделаем завтрак приоритетом и дадим нашему телу питание, которого оно заслуживает. Я согласен с этим. Здоровый завтрак задает тон продуктивному дню. В самом деле, давайте уделим время сытному завтраку и начнем утро правильно. Совершенно верно. Приготовьтесь покорить день, выбрав сытный завтрак в качестве нашего секретного оружия. Вы поняли.
Давайте зарядимся энергией и воспользуемся каждым днем по максимуму. Завтрак, вот и мы. Урок 4. Путешествие в одиночку, полное приключений. Привет, Анна. Вы когда-нибудь сталкивались с трудностями путешествий в одиночку? Привет, Джон. Конечно. Путешествие в одиночку может быть одновременно увлекательным и сложным. Одна из проблем связана с языковыми барьерами в зарубежных странах. Верно. Не все говорят по-английски, поэтому полезно выучить несколько основных фраз на местном языке. Отличный совет. Это проявление уважения и может сделать общение более приятным. Также хорошо носить с собой карманный словарь или использовать приложение для перевода для быстрого ознакомления. Определенно. Технологии могут стать спасением, когда речь идет о преодолении языковых барьеров. Еще одна проблема – перемещаться по незнакомым местам в одиночку. Это правда. Заблаговременное исследование и планирование могут упростить навигацию. Карты и приложения GPS – это удобные инструменты, позволяющие сориентироваться. Абсолютно. Также полезно обратиться к местным жителям за указаниями или рекомендациями. Взаимодействие с местным сообществом может привести к уникальным впечатлениям и открытиям. Согласовано. Путешествия в одиночку позволяют нам выйти из зоны комфорта и познакомиться с новыми культурами. Это возможность личностного роста и самопознания. Путешественники-одиночки часто развивают в себе выносливость и независимость по пути. Это так. Преодоление трудностей укрепляет уверенность в себе и расширяет наши горизонты. Путешествие в одиночку может изменить мир во многих отношениях. Это заставляет нас полагаться на себя и адаптироваться к различным ситуациям. А воспоминания и истории, которые мы собираем во время одиночных путешествий, бесценны. Абсолютно. Они становятся заветными моментами, которые мы вечно носим с собой. Итак, давайте примем вызовы и отправимся в одиночные приключения с открытой душой. Я готова принять вызов. Давайте исследуем мир и создадим незабываемые впечатления. В этом и заключается дух. Путешествие в одиночку — это путешествие самопознания и безграничных возможностей. Я в восторге. Давайте соберем чемоданы и отправимся в приключение, которое запомнится на всю жизнь. В самом деле, приготовьтесь покорять мир, одно приключение за другим. Урок 5. Изучение и отдых. Привет, Анна. Тебе нравится находить баланс между исследованиями и отдыхом? Привет, Джон. Конечно. В нашей жизни важно сочетать и то, и другое. Вам не кажется, что посещение новых мест и новые занятия могут быть очень бодрящими? Определенно. Это расширяет наш кругозор и создает незабываемые воспоминания. Но бывают дни, когда мы просто хотим расслабиться и расслабиться. Абсолютно. Уделять время отдыху необходимо для нашего общего самочувствия. Это позволяет нам зарядиться энергией и омолодить ум и тело. Мне нравится сохранять равновесие. Одни дни посвящаю прогулкам, а другим — отдыху.
Отличный подход. Это гарантирует, что у нас есть всесторонний опыт. Во время путешествий мне нравится открывать скрытые драгоценные камни и сходить с проторенных троп. Я тоже. Приятно наткнуться на уникальное место, где меньше людей. А в дни отдыха мне нравится заниматься делами, которые приносят мне мир и спокойствие. Это может быть чтение книги, занятие йогой или просто наслаждение природой. Точно. Речь идет о том, чтобы найти то, что приносит нам радость и помогает расслабиться. Важно прислушиваться к своему телу и давать себе отдых, в котором мы нуждаемся. Абсолютно. Забота о себе должна быть приоритетом в нашей напряженной жизни. А когда мы находим баланс между исследованиями и отдыхом, мы сможем извлечь максимум пользы из каждого дня. Это так. Речь идет о том, чтобы перенять разные впечатления и найти гармонию в своей жизни. Итак, давайте спланируем наши приключения, а также выделим время для отдыха и ухода за собой. Я согласен с этим. Давайте создадим жизнь, которая будет одновременно увлекательной и питательной. В самом деле, приготовьтесь к путешествию, полному открытий, отдыха и всего, что между ними. Урок 6. Проблемы, связанные с путешествиями. Привет, Анна. Вы когда-нибудь сталкивались с какими-либо проблемами в путешествиях, например, с багажом? Привет, Джон. Конечно. Вполне естественно, что во время путешествий возникают некоторые проблемы. Я всегда надеюсь, что с моим багажом все будет в порядке, когда я его зарегистрирую. Понимаю. Важно принять меры предосторожности, чтобы свести к минимуму риск возникновения любых проблем. Это правда. Я обязательно маркирую свой багаж своими контактными данными. Это разумный шаг. Это поможет в случае потери багажа. Я также стараюсь упаковать необходимые вещи в ручную кладь на случай задержки зарегистрированного багажа. Хорошая мысль. Имея при себе все необходимое, вы сможете справиться с непредвиденными ситуациями. Это дает мне душевное спокойствие, зная, что у меня есть необходимые вещи в пределах досягаемости. Еще одной проблемой может быть ограничение по весу зарегистрированного багажа. Да, очень важно заранее проверить ограничения по весу авиакомпании. Обычно я взвешиваю чемодан перед выходом из дома, чтобы убедиться, что он соответствует требованиям. Отличный совет. Это избавит вас от любых сюрпризов в аэропорту в последнюю минуту. А если я приближусь к предельному весу, возможно, лучше надеть более громоздкие вещи вместо того, чтобы упаковывать Это их. отличный способ контролировать вес вашего багажа. Наконец, я всегда храню важные документы и ценности в ручной кладе. Это разумная мера предосторожности. Эти вещи очень важно всегда иметь при себе. Абсолютно. Это дает мне уверенность в том, что они в безопасности. Таким образом, приняв эти меры предосторожности, мы можем облегчить некоторые проблемы с багажом. Это правда. Подготовка поможет нам наслаждаться путешествиями без лишнего стресса. Запомните эти советы и отправляйтесь в приключения без забот. Я согласен с этим.
Мы готовы к комфортным путешествиям и беззаботному багажу. Приветствую вас. Пусть все наши заботы о путешествиях останутся позади, и мы отправимся в новые путешествия. Урок 7. Кулинарные приключения. Привет, Анна. Ты пробовала какие-нибудь новые кулинарные рецепты в последнее время? Привет, Джон. Конечно. Я всегда рада попробовать новые блюда и расширить свои кулинарные навыки. Отлично. Всегда приятно изучать новые кулинарные техники и вкусы. Недавно я попробовала приготовить традиционное индийское карри, и получилось очень вкусно. Звучит потрясающе. Индийская кухня известна своими смелыми и ароматными вкусами. Это был веселый и ароматный опыт. Мне понравилось экспериментировать с разными специями. Попробование новых рецептов может стать отличным способом познакомиться с разными культурами с помощью еды. Абсолютно. Это все равно, что отправиться в кулинарное путешествие, не выходя из кухни. Я полностью согласен. Недавно я попробовал приготовить суши дома. Это впечатляет. Суши требуют точности и внимания к деталям. Это был непростой, но в то же время полезный опыт. Мне нравится, что приготовление пищи может быть одновременно творческим подходом и вкусным угощением. В этом вся прелесть. Мы можем раскрыть свой творческий потенциал и насладиться плодами нашего труда. А использование новых рецептов делает наши блюда интересными и избавляет от кулинарной скуки. Точно. Это вносит разнообразие в наш гастрономический опыт и расширяет наши вкусовые горизонты. Я всегда ищу новые рецепты, которые можно попробовать. Это похоже на бесконечное кулинарное приключение. В этом и заключается дух. Наслаждайтесь приготовлением пищи и продолжайте открывать для себя новые вкусы. Я согласен с этим. Давайте продолжим наши кулинарные приключения и насладимся кулинарными изысками. Совершенно верно. Вас ждет множество вкусных открытий и кулинарное наслаждение на всю жизнь. Урок 8. В погоне за страстями. Привет, Анна. Чем ты занималась в последнее время? Есть новые увлечения или увлечения? Привет, Джон. Конечно. Я открыла для себя новые увлечения и увлечения. Это захватывающе. Всегда приятно открывать для себя новые занятия, которые приносят нам радость. Недавно я начал учиться играть на гитаре. Это просто фантастика. Игра на музыкальном инструменте может доставлять огромное удовольствие. До сих пор это был непростой, но в то же время полезный путь. Могу себе представить. Музыка способна трогать наши души и выражать эмоции. Действительно, это прекрасный способ раскрыть свой творческий потенциал и расслабиться после долгого дня. Приятно это слышать. Я начал заниматься фотографией как новое хобби. Фотография – отличный способ запечатлеть моменты и выразить свою уникальную точку зрения. Это было увлекательное путешествие. Мне нравится исследовать разные декорации и экспериментировать с композицией. Звучит потрясающе.
Вы можете смотреть на мир буквально под другим углом. Абсолютно. Это помогает мне ценить красоту в повседневной жизни. Помимо игры на гитаре и фотографии, у вас появились другие увлечения. Да, я также пробовал свои силы в садоводстве. Садоводство – прекрасное хобби. Оно позволяет вам общаться с природой и поддерживать жизнь. Я нахожу это терапевтическим и полезным. Наблюдать за тем, как растут и цветут растения, доставляет мне столько радости. Прекрасно. Важно найти занятия, которые приносят нам счастье и удовлетворение. Действительно, новые увлечения делают нашу жизнь интересной и помогают нам расти как личности. Совершенно верно. Давайте продолжим заниматься своими увлечениями и получать новые впечатления. Я согласен с этим. Вас ждет жизнь, полная увлекательных увлечений и безграничных возможностей. Урок 9. Летние приключения. Привет, Анна. Я готовлюсь к нашей летней поездке. Я не должна забыть купальный костюм. Привет, Джон. Это очень важно. Мы бы не хотели, чтобы вы пропустили освежающее купание. Абсолютно. Мне не терпится отдохнуть у пруда и искупаться, чтобы побороть летнюю жару. Кстати, о пруду. Интересно, заходит ли в пруд и фермерская собака? Это интересная мысль. Было бы забавно увидеть, как собака купается. Собаки обычно любят воду, поэтому неудивительно, если фермерская собака присоединится к веселью. Было бы замечательно наблюдать за тем, как собака плескается и остывает. Только представьте себе радостные выражения на ее лице, когда она резвится в воде. Это определенно добавит шарма и спокойствия нашему летнему отдыху. Я уже могу представить себе, как мы греемся на солнце и наслаждаемся природной красотой вокруг нас. Это будет незабываемый и омолаживающий опыт в окружении чудес природы. Абсолютно. Мы оставим незабываемые воспоминания и насладимся простыми летними радостями. И кто знает, возможно, мы даже заведем новых пушистых друзей на ферме. Это было бы замечательно. Общение с животными всегда вызывает чувство радости и связи. Это правда. Животные могут поднимать нам настроение и напоминать нам о красоте жизни. Не могу не согласиться с этим. Давайте встретим грядущие летние приключения с открытым сердцем и чувством удивления. Я согласен с этим. Впереди лето, полное солнца, смеха и приятных сюрпризов. Урок 10. Модный выбор. Привет, Анна. Я иду за новой одеждой. Практично и стильно. Это то, что я ищу. Привет, Джон. Это отличная комбинация. Комфорт и мода идут рука об руку. Точно. Я хочу, чтобы одежда не только хорошо выглядела, но и служила практичной цели. Важно найти одежду, соответствующую вашему образу жизни и позволяющую чувствовать себя уверенно. Согласовано. Кстати, какой размер вам нужен? Маленький или средний?
Обычно я выбираю медиума. Это дает мне возможность комфортно передвигаться. В этом есть смысл. Всегда хорошо иметь немного дополнительного места для удобства передвижения. Абсолютно. Слишком тесная одежда может ограничивать вашу мобильность и доставлять неудобства. А слишком свободная одежда может не придать вам желаемого кроя и стиля. Это правда. Выбор подходящего размера гарантирует, что одежда будет соответствовать вашей фигуре. Все дело в том, чтобы найти идеальный баланс между комфортом и стилем. Определенно. Речь идет о том, чтобы выразить свою индивидуальность и чувствовать себя хорошо в своей одежде. Не могу не согласиться с этим. Мода — это форма самовыражения и уверенности в себе. Поэтому, отправляясь за покупками, обязательно выбирайте практичные и стильные вещи, которые заставят вас чувствовать себя прекрасно. Абсолютно. Я буду иметь это в виду. Давайте воспримем моду как средство самовыражения и расширения прав и возможностей. Урок 11. Спорт и честность. Привет, Анна. Вы слышали о недавнем спортивном споре? Привет, Джон. Да. Я читал, что тест на наркотики дал Джонсону положительный результат. Было обнаружено, что он принимал стероиды. Обидно видеть, как спортсмены прибегают к несправедливым методам получения преимущества. Совершенно верно. Это бросает тень на целостность спорта и подрывает честную конкуренцию. Именно так. Спорт должен основываться на мастерстве, целеустремленности и честных усилиях. Прием стероидов не только дает несправедливое преимущество, но и представляет серьезную угрозу для здоровья. Это правда. Последствия применения препаратов, повышающих работоспособность, могут быть серьезными. Обидно, когда спортсмены поддаются давлению и ставят под угрозу свою честность. Последующее лишение Джонсона титулов показывает, что мошенничество влечет за собой последствия. Это убедительный сигнал о том, что мошенничество недопустимо в мире спорта. Надеемся, что это послужит сдерживающим фактором для других и поощрит культуру честной игры. Совершенно верно. Будем надеяться, что спортсмены уделяют приоритетное внимание здоровью и добросовестно соревнуются. Спорт должен вдохновлять и объединять людей, раскрывать весь человеческий потенциал. Не могу не согласиться с этим. Давайте поддержим чистую конкуренцию и истинный спортивный дух. Хорошо сказано. Впереди будущее, в котором спорт прославится своими ценностями и невероятными подвигами честных спортсменов. Урок 12. Фитнес и восстановление. Привет, Анна. Как ты себя чувствуешь после тренировок? Мне интересно узнать о твоем опыте. Привет, Джон. Я определенно чувствовала усталость и боль, но в хорошем смысле. Это признак прогресса. Приятно это слышать. Это значит, что вы бросаете вызов своему телу и расширяете свои возможности. Совершенно верно. Эта боль напоминает мне о том, что я работаю над улучшением физической формы. Важно прислушиваться к своему телу и давать ему достаточно времени для восстановления. Определенно. Отдых и восстановление также важны,
как и физические упражнения. Отдых позволяет мышцам восстанавливаться и укрепляться, снижая риск травм. Верно. Я обязательно включаю дни отдыха в свой тренировочный режим. Это разумный подход. Это помогает предотвратить перетренированность и поддерживает мотивацию. Кроме того, достаточное количество сна необходимо для общего восстановления и хорошего самочувствия. Часто сон недооценивают, но он играет жизненно важную роль в нашем физическом и психическом здоровье. Я полностью согласен. После хорошего ночного сна я чувствую себя более энергичным и сосредоточенным. Гидратация также важна для восстановления. Это помогает мышечным функциям и общей работоспособности. Совершенно верно. Я стараюсь пить много воды в течение дня, особенно после тренировок. Это отличная привычка. Поддержание гидратации способствует естественным процессам восстановления организма. Таким образом, это сочетание физических упражнений, отдыха, сна и правильного увлажнения для оптимального восстановления. Точно. Забота о своем теле позволяет нам продолжать бросать себе вызов и достигать новых целей. Не могу не согласиться с этим. Давайте отдадим приоритет как усилиям, которые мы прилагаем к тренировкам, так и последующему восстановлению. Хорошо сказано. Вот вам сбалансированный подход к фитнесу и потрясающие результаты, которые он приносит. Урок 13. Растительный образ жизни. Привет, Анна. Я хотела сказать вам, что я стараюсь придерживаться растительной диеты. Привет, Джон. Это здорово. Переход на растительный образ жизни имеет множество преимуществ. Абсолютно. Мне не терпится открыть для себя новые вкусы и улучшить общее состояние здоровья. Растительные диеты богаты питательными веществами и могут снизить риск некоторых заболеваний. Это то, что я слышала. Я с нетерпением жду возможности добавлять в свои блюда больше фруктов, овощей и цельного зерна. Это отличный способ увеличить потребление витаминов, минералов и клетчатки. Мне также интересны растительные источники белка. Есть рекомендации? Бобовые, такие как чечевица, нут и черная фасоль, являются отличными источниками белка. Я обязательно попробую. Я слышал, что они универсальны и их можно использовать в различных блюдах. Они есть. Вы можете использовать их в супах, рагу, салатах или даже в качестве основы для вегетарианских гамбургеров. Звучит очень вкусно. Я также планирую изучить различные альтернативы растительному молоку. Существует множество вариантов, таких как миндальное молоко, соевое молоко и овсяное молоко, на ваш вкус и диетические потребности. Мне не терпится поэкспериментировать с ними в утренних смузи и кофе. Вы будете удивлены, насколько они могут быть кремовыми и ароматными. Я также слышала о растительных заменителях молочных продуктов, таких как сыр и йогурт. Вы что-нибудь пробовали? Да, есть довольно вкусные растительные альтернативы, приготовленные из орехов, сои или кокоса. Приятно это знать. Я буду присматривать за ними во время покупок.
Приятно видеть, что все больше людей переходят на растительную диету. Это полезно не только для нашего здоровья, но и для окружающей среды. Совершенно верно. Это беспроигрышная ситуация. Мне не терпится отправиться в это путешествие, основанное на растениях. Я очень рада за тебя. Растительный образ жизни открывает целый мир кулинарных возможностей. Спасибо. Мы готовы накормить наше тело и планету полезными веществами растительного происхождения. Урок 14. Манеры и этикет за столом. Привет, Анна. Вы когда-нибудь задумывались о правильных манерах и этикете за столом? Привет, Джон. Да, всегда приятно знать, как правильно пользоваться ножом и вилкой, особенно в официальной обстановке. Абсолютно. Это может существенно повлиять на то, как мы себя представляем во время еды. Есть ли у вас какие-либо советы? Что ж, есть одно важное правило. Во время резки и еды держите нож в правой руке, а вилку — в левой. Верно. И не забывайте держать локти подальше от стола. Во многих культурах это считается невежливым. Хорошие замечания. Кроме того, старайтесь жевать с закрытым ртом и избегайте разговоров с едой во рту. Определенно. Важно помнить о своих привычках питания и проявлять уважение к окружающим. Какие-нибудь другие советы? Да, при использовании посуды начинайте с улицы и постепенно подходите к каждому блюду. Самая верхняя посуда предназначена для первого блюда. Это полезный совет. Когда на столе несколько столовых приборов, это может сбивать с толку. А как насчет этикета салфеток? Когда вы сядете, разверните салфетку и положите ее на колени. Используйте его, чтобы промокнуть рот, но не вытирайте лицо энергично. Понимаю. Хорошо иметь под рукой салфетку, чтобы держать вещи в порядке. А что, если вам нужно извиниться из-за стола? Если вам нужно временно покинуть стол, положите салфетку на стул в знак того, что вы вернетесь. Ах, я этого не знала. Это вежливый способ дать понять, что вы вернетесь. Спасибо, что поделились этими советами. Добро пожаловать! Очень важно знать, как мы относимся к столу, особенно в официальной или профессиональной обстановке. Совершенно верно. Проявление уважения и соблюдение хорошего этикета за столом могут произвести положительное впечатление на окружающих. Что еще можно добавить? Еще одна вещь. Не забывайте держать себя в темпе во время еды и не ешьте слишком быстро. Наслаждайтесь едой и компанией. Мудрые слова. Давайте постараемся быть внимательными и внимательными посетителями. Еще раз спасибо за содержательный разговор. Спасибо и вам. С вами всегда приятно обсуждать эти темы. Давайте продолжим улучшать манеры за столом. Определенно. Давайте продолжим совершенствовать наш обеденный этикет. До следующего раза. Урок 15. Охрана в аэропортах. Привет, Анна. Тебя когда-нибудь хлопали в службе безопасности аэропорта? Кажется, это довольно неудобно. Привет, Джон. К счастью, я с этим не сталкивался. Но я надеюсь, что это ни с кем не случится без необходимости. Согласовано.
Проходить досмотр в аэропортах всегда немного нервирует, не зная, сколько времени займет этот процесс. Правда, оно может варьироваться в зависимости от аэропорта и количества пассажиров. Но это важно для безопасности всех. Совершенно верно. Предусмотрены меры безопасности, обеспечивающие безопасное и комфортное путешествие. Они играют важнейшую роль в поддержании безопасности и целостности воздушных перевозок. Я заметил, что сотрудники службы безопасности используют металлодетекторы и рентгеновские аппараты. Как они работают? Металлодетекторы излучают электромагнитные волны, которые обнаруживают металлические предметы на человеке. Рентгеновские аппараты сканируют багаж на предмет подозрительных предметов. Это очень интересно. Поразительно, как технологии используются для повышения безопасности. В самом деле, мы постоянно стараемся предотвращать потенциальные угрозы и обеспечивать безопасность пассажиров. Я также слышала о процессе случайного отбора для дополнительного отбора. Как это работает? Случайный отбор помогает обеспечить справедливость и избежать профилирования. Это дополнительный уровень безопасности, позволяющий сохранять бдительность. В этом есть смысл. Важно относиться ко всем одинаково и не выделять людей по внешности или происхождению. Совершенно верно. Безопасность в аэропортах направлена на создание безопасной среды при соблюдении прав и достоинства пассажиров. Думаю, это может быть непростая работа для сотрудников службы безопасности, каждый день сталкивающихся с разными людьми и ситуациями. Это ответственная задача. Они проходят обширную подготовку, позволяющую профессионально справляться с различными сценариями. Я ценю их преданность делу и стремление обеспечить нашу безопасность во время авиаперелетов. Важно признать, что они усердно трудились и сотрудничали в процессе проверки безопасности. Определенно. Мы все должны сотрудничать и следовать инструкциям, чтобы обеспечить бесперебойную и эффективную проверку безопасности. В этом ключ. Будучи подготовленными, организованными и уважительными, мы вносим свой вклад в приятное путешествие для всех. Я учту это в своих будущих путешествиях. Спасибо, что поделились этими идеями. Урок 16. Исследование космоса. Привет, Анна. Вы когда-нибудь думали о тирании расстояния, когда дело доходит до освоения космоса? Привет, Джон. Безусловно, полет в космос — это гигантское начинание, не имеющее аналогов в истории человечества. Ошеломляет мысль о необъятности Вселенной и трудностях, с которыми мы сталкиваемся при ее изучении. В самом деле, когда мы смотрим на звезды, мы стоим на одинокой продуваемой ветрами точке, наполненной любопытством и удивлением. Я часто задаюсь вопросом о невероятных технологиях и храбрости, необходимых для путешествия за пределы нашей планеты. Освоение космоса расширяет границы человеческих знаний и необычным образом проверяет наши возможности. Я поражен достижениями астронавтов, которые отправились в неизвестность, например, на прогулку по Луне. Их мужество и решимость вдохновляют нас мечтать о большем и стремиться к невозможному. Я слышал, что космические миссии требуют тщательного планирования и координации. Это, должно быть, довольно сложный процесс. Совершенно верно.
Каждый аспект, от проектирования космического корабля до подготовки космонавтов, тщательно продуман для достижения успеха. Я полагаю, что научные исследования, проведенные в ходе этих миссий, открывают новые горизонты знаний. Космические миссии предоставляют ценные данные и информацию о нашей Вселенной, расширяя наше понимание космоса. Невероятно, как освоение космоса привело к революционным открытиям и технологическим достижениям. Да, это привело к появлению инноваций, которые приносят пользу не только освоению космоса, но и различным отраслям на Земле. Я также слышала о трудностях длительного пребывания в космосе. Это, должно быть, довольно требовательно к астронавтам. Жизнь в условиях микрогравитации создает уникальные физиологические и психологические проблемы, требующие адаптации и устойчивости. Удивительно думать о способности человека адаптироваться и процветать в таких экстремальных условиях. Совершенно верно. Это свидетельствует о нашем врожденном любопытстве и стремлении исследовать неизвестное. Надеюсь, что будущие космические миссии продолжат расширять наши знания и прокладывать путь к дальнейшим исследованиям. Возможности безграничны, и с каждым новым открытием мы открываем все больше вопросов, которые подпитывают наше стремление к знаниям. Космос — это настоящий рубеж, который манит нас в путешествие, полное открытий, инноваций и чудес. Это свидетельство человеческой изобретательности и нашего врожденного желания исследовать и понимать мир за пределами нашего собственного. Спасибо, что поделились этими идеями. Созерцать тайны Вселенной впечатляет. Урок 17. Покупка одежды. Привет, Анна. Я подумываю обновить свой гардероб. Есть ли у вас какие-либо советы по покупке одежды? Привет, Джон. Это отличная идея. Покупка одежды может быть увлекательным и полезным занятием. Буду рада помочь. Спасибо. Я ищу новые рубашки и джинсы. Есть ли конкретные бренды, которые вы предпочитаете? Когда дело доходит до одежды, все зависит от личных предпочтений. Однако стоит обратить внимание на некоторые популярные бренды, известные своим качеством и стилем. Я добавлю их в список. Во время шопинга всегда приятно иметь несколько вариантов. Совершенно верно. Изучение различных брендов и стилей позволит вам найти то, что соответствует вашему вкусу и подходит вам. Это правда. Я также хочу убедиться, что одежда, которую я покупаю, прочная и долговечная. Качество очень важно. Вы можете проверить состав материала и прочитать отзывы, чтобы получить представление о долговечности одежды. Хорошие замечания. Я буду следить за этими подробностями. Как насчет того, чтобы попробовать новые тенденции или перейти к классическим стилям? Модные тенденции приходят и уходят, но классические стили, как правило, остаются вечными. Это баланс между личными предпочтениями и сохранением моды. Я согласен. Приятно сочетать модные вещи с классическими вещами для создания современного и универсального гардероба. Именно так. Таким образом, вы сможете без труда создавать разные образы и адаптироваться к разным ситуациям. Кстати, есть ли какие-либо особые дресс-коды, которые мне следует учитывать при совершении покупок?
Дресс-код может варьироваться в зависимости от случая, например, официальный, деловой или повседневный. Хорошо иметь несколько универсальных вещей для каждой категории. Я учту это. Всегда полезно иметь подходящую одежду для различных мероприятий или собраний. Определенно. В любом случае лучше быть готовым и уверенным в выборе одежды. Я также разбираюсь в бюджете. Есть ли у вас какие-либо советы по поиску выгодных предложений или распродаж? Совершенно верно. Следите за сезонными распродажами, скидками или даже подумайте о покупках во время крупных распродаж, таких как Черная пятница или Киберпонедельник. Это разумный подход. Это позволяет мне покупать качественную одежду по более доступной цене. Еще один совет. Подпишитесь на рассылку новостей или следите за брендами в социальных сетях, чтобы быть в курсе специальных акций и эксклюзивных скидок. Я обязательно попробую. Все дело в том, чтобы максимизировать стоимость при сохранении разумного бюджета. Точно. Покупки могут быть приятными и экономичными, если вы делаете осознанный выбор. Спасибо за эти ценные сведения. Я чувствую себя более подготовленной и взволнованной перед предстоящим походом по магазинам. Урок 18. Изучение Японии. Привет, Анна. Япония тоже в моем списке желаний. Мне бы очень хотелось съездить в Токио и попробовать настоящие суши. Привет, Джон. Япония – удивительная страна с богатой культурой и вкусной кухней. Токио, безусловно, является городом, который обязательно нужно Я посетить. слышала много замечательных вещей о Токио. Шумная городская жизнь и сочетание традиционных и современных достопримечательностей кажутся невероятными. Совершенно верно. Токио предлагает уникальные впечатления, от осмотра древних храмов до освоения футуристических технологий. Говоря о технологиях, я восхищен передовыми инновациями Японии. Япония внесла значительный вклад в различные отрасли, включая электронику, автомобилестроение и робототехнику. Удивительно, как они сочетают точность, качество и инновации в своей продукции. Да, внимание к деталям высоко ценится в японской культуре и отражается в их мастерстве. Мне также хотелось бы погрузиться в красоту японских садов. Я видела фотографии, и они выглядят захватывающе. Умиротворяющие и тщательно спроектированные японские сады предлагают спокойный отдых от городской суеты. Это будет прекрасная возможность ощутить спокойствие и оценить искусство японского ландшафтного дизайна. И давайте не будем забывать о цветении вишни. Весной сезон цветения сакуры в Японии – это настоящее зрелище. Я видела фотографии цветущей вишни, и они выглядят как сказочная сцена. Это волшебное время года, когда парки и улицы украшены красивыми розовыми оттенками. Могу себе представить, как я прогуляюсь по улицам, засаженным сакурой, наслаждаюсь красотой и запечатлеваю незабываемые воспоминания. Япония также известна своими яркими и уникальными фестивалями. Энергия и культурное значение завораживают. Я слышала о фестивалях Мацури и о той оживленной атмосфере, которую они создают. Было бы здорово увидеть их воочию.
Фестивали Мацури – это традиционный праздник с красочными парадами, представлениями и вкусной уличной едой. Рассчитывайте на меня за уличной едой. Я слышал, что японская кухня – это рай для гурманов. Совершенно верно. Здесь можно попробовать самые разные вкусы, от суши и рамена до темпуры и такаяки. Не могу дождаться, когда смогу попробовать настоящие суши на их родине. Я слышала, что это совсем не то, что мы покупаем в других местах. Действительно, свежесть и внимание к деталям при приготовлении суши в Японии не имеют себе равных. Япония кажется идеальным сочетанием древних традиций и современных чудес. Это место, где каждый найдет что-то для себя. В этом прелесть Японии. Здесь органично сочетаются богатая история и культурное наследие с технологическими достижениями. Что ж, давайте договоримся когда-нибудь вместе посетить Японию и отправиться в это невероятное приключение. Абсолютно. Это было бы сбывшейся мечтой. Давайте начнем планировать и воплотим это в жизнь. Я уже в восторге от этих возможностей. Мы готовы исследовать Японию и создать незабываемые впечатления.